Сегодняшняя тема. Несмотря на просьбы и увещевания врачей в период заболеваемости ОРВИ лечиться дома и не посещать присутственных мест, многие либо не хотят прислушиваться к этим советам, либо не могут себе этого позволить и продолжают работать. В результате в Петербурге целыми офисами народ чихает и кашляет, но продолжает трудиться и распространять инфекцию. Хотя, как сообщает Роспотребнадзор, групповых заболеваний ОРВИ не зарегистрировано. Ждать ли петербуржцам возвращения свиного гриппа этой осенью? Читайте здесь. В этиологической структуре заболеваний преобладают вирусы негриппозной этиологии, парагрипп, аденовирусы, вирусы респираторно-синтициальной инфекции. Их симптомы очень похожи. Как правило, заболевание начинается с заложенности носа, затем инфекция поражает глотку, трахею, а при слабом иммунитете движется дальше в бронхи, легкие, вплоть до присоединения бактериальной инфекции с развитием пневмонии. Но уже на этапе поражения вирусом глотки и трахеи болезнь сопровождается осиплостью голоса, хрипами, сухим надсадным лающим кашлем, постепенно сменяющимся на влажный, а также одышкой. Отличительная особенность поражения аденовирусами – в воспалительный процесс втягиваются конъюнктива и роговица и даже слизистая кишечника, в народе заболевание называют кишечным гриппом. При заражении этими вирусами не у всех поднимается высокая температура, может повышаться 38-39 к 2-3 дню заболевания, чаще всего у детей, поэтому кажется, что болезнь можно перенести на ногах, несмотря на слабость и быструю утомляемость. Кажущиеся безобидными эти ОРВИ могут без правильного лечения и без соблюдения постельного режима привести к серьезным осложнениям со стороны сердечно-сосудистой системы и органов дыхания. Поэтому лучше все-таки при первых признаках заболевания обратиться к врачу. В Петербурге продолжается вакцинация населения против гриппа. Как сообщает Роспотребнадзор, запланировано привить в рамках национального приоритетного проекта «Здоровье» 900 тысяч человек, в том числе 300 тысяч детей. Вакцина «Гриппол Плюс» для вакцинации детей до 17 лет включительно и вакцина «Гриппол» для вакцинации взрослого населения поступила в город в полном объеме. Уже привиты 155 547 детей, 51,9% от запланированного числа, и 112 889 взрослых, 18,8%. Из них за счет средств работодателя и за свой счет привились почти 30 тысяч петербуржцев. В общей сложности это чуть больше 6% населения Петербурга. Для создания так называемой иммунной прослойки и предотвращения эпидемии гриппа необходимо привить не меньше 20% населения города. Где в Петербурге сделать прививку платно, читайте здесь. Фото-аргументи.ру. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.